безумно повезло с тобой. И я благодарен судьбе за то, что ты у меня есть. Я, конечно, долго к этому шел. Мне долго думал, 9 лет. Вот. Но я счастлив, что получилось так, как получилось. Я тебя люблю, Саша. Ты рядом со мной. И я горжусь тем, что стану твоей женой. Я тебя очень люблю. И что у вас любовь? На ней что, все стоит, что ли? Вся планета, вся энергия мира заключена только в одной любви? Конечно, нет. Ну и чего я бегаю, скажу постоянно. Ее там жду, она даже не слушает, не дышит обо мне. Лишнюю голову мою только они запудрили. Все отношения. Ни одни нормальные себя уважающие сотрудники без себя. Никогда. Он тоже влюбился, и у него КПД на нуле. Но я хотел бы влюбиться, да? Ну, например. Но они же начнут сказать, это мне не надо, мне это не подошло. А вот в этом платье я не пойду. А вот этот спектакль мне не подходит. Зачем вся эта мусора? Подошли, сказали, подросли. Так зашли, поднялись, нарожали. Все. А я на работе. А моя нет. Положено свет как-то. Рядом со мной, и это самый чистый кайф.